Доброе утро! Мы смололи корешок в мелкий желтый порошок. Пусть он кровь нам улучшает и здоровье прибавляет. Куркума – одна из самых известных индийских специй. Ее получают из корней одноименного травянистого растения семейства имбирных. Согласно научным данным, в Индии и других странах, где употребляют в пищу много куркумы, болезнь Альцгеймера распространена существенно меньше, чем во всех остальных. Куркума родом из Юго-Восточной Азии, где еще за 2500 лет до нашей эры ее использовали в кулинарии, медицине и религиозных ритуалах. Постепенно специя получила распространение и в других частях света. Парадоксально, но китайцы познакомились с куркумой на 4 столетия позже, чем европейцы. Однако именно в Китае были выведены лучшие ее сорта. Куркума – природный антибиотик. Она обладает бактерицидными свойствами, подавляет воспалительные процессы и уменьшает боль. Способствует быстрому восстановлению после болезней. Куркума оказывает желчегонное действие и облегчает пищеварение, укрепляет кости, а также восполняет запасы железа в организме. Сама по себе куркума не очень вкусная, поэтому ее часто улучшают, добавляют другие специи. Кориандр, ашгон, индийский тмин, различные виды перца, фенхель, имбирь, кардамон. Так когда-то и получилась одна из самых известных ныне приправ – карри. В совокупности ингредиенты классической приправы карри содержат в своем составе витамины группы В, С, А, Е, К. Кроме того, в них присутствуют сахара, стиролы, жирные кислоты, а также много калия, меди, фосфора и магния. В холодное время года куркума поможет при кашле и воспаленном горле. 1 чайную ложку куркумы положим в бокал, добавим подогретое молоко и размешаем. Принимать будем 3 раза в день до улучшения самочувствия. Также при простуде можно использовать куркуму с медом. Смешайте эти продукты в равных частях. После еды рассасывайте во рту по половине чайной ложки смеси и запивайте теплым травяным чаем. Так что будьте здоровы, без всякой химии.